Да ладно. В эфире самая огненная среди водяных и самая огненная среди водяных рубрика программы «Галилео», которая называется Да всем насрать! Да ладно. «Это раньше люди тщательно собирались, готовились, сейчас все ездят на барбекю». Единственное, о чем они думают, какой сорт мяса взять, мраморную говядину или мраморную говядину. Люди еле-еле уголь додумываются купить. А уж спички вообще никто не берет. Приходят все на барбекю, мы спички забыли. Да всем насрать! Как же мы будем разжигать наш костер с помощью бутылочки для розжига? И вот для таких нерадивых отдыхающих мы покажем, как с помощью одной капли воды можно развести костер. Берем нечто. И вот я в данный момент просто... Или, как правильно сказать, нарываю эксперимент в ступку. Получится эксперимент, не получится эксперимент. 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 Наконец-то мы готовы с вами продолжить наше испытание. Итак. Здорово. Ну и потухло сразу. А в принципе для барбекю больше и не нужно. Кстати, с помощью этой же воды можно этот же костер и затушить. Да ладно. Здорово. Друзья, но это не все хорошие свойства замечательного